Китай вступил в войну? Есть официальное подтверждение. Подготовка и отправка военных в Украину. Раскрыты секретные данные. В то же время Тайвань внезапно наносит удар по Поднебесной. Неожиданная операция прямо внутри страны. Подрыв китайской системы? Удар по главной святыне, новое террористическое преступление России и нелепые оправдания от Минобороны. Зеленский пообещал решительный ответ. Самого худшего избежать не удалось. 30 регионов России полностью накрыло. И это уже не украинские дроны. Паника расползается по всей стране. Последние надежды на спокойствие сгорают быстрее, чем российские НПЗ. Сильный удар по Путину. К такому в Кремле не были готовы. Экономика, держащаяся из последних сил, может окончательно рухнуть. Какое решение Трампа может закончить войну в Украине? Шокирующая история, которая потрясла всю страну. Находка на дачном участке, от которой кровь стынет в жилах. Досмотрите, это и многое другое к вечеру понедельника, 15 июня. Вечер понедельника с новостями Нехта – это правильный способ завершить первый день рабочей недели. В студии Степан Путила, и мы начинаем. Огонь поднялся над святыней, которой почти 1000 лет. В ночь на 15 июня Россия нанесла один из самых массированных ударов по Украине за все время войны. По стране выпустили около 700 ракет и дронов. Среди них даже гиперзвуковые цирконы. Большинство сбили, но того, что прорвалось, хватило. Обращаясь ко всему мировому сообществу, обращаюсь ко всем неравнодушным к дальнейшей судьбе Киево-Печерской лавры принять меры и остановить российского агрессора, который уничтожает святыни, в частности, нашу жемчужину православия Киево-Печерскую лавру. Пожарные всю ночь спасали деревянные перекрытия и древние фрески монастыря, которые щадили даже в самые темные времена. Святыни и старинные иконы успели вынести. После удара монахи организовали эвакуацию. Зеленский приехал на пепелище и назвал случившееся одним из крупнейших преступлений против христианской культуры. Ответ будет. Что бы сказали Путину после всей атаки? А мы сейчас скажем. Атакуют россияне, конечно же, только законные цели. Под удар той же ночью попали музеи и киностудия Довженко, где сгорела самая большая и старая коллекция костюмов Украины, около 3 миллионов нарядов, копившихся десятилетиями. По Киеву 5 погибших и больше 30 раненых, среди них дети. 140 тысяч семей остались без света. А в Харькове россияне применили подлейшую тактику двойного удара. Добили спасателей, что приехали тушить первый пожар. Погибли 5. Ну а дальше фирменное кремлевское вранье, мол, это все из-за того, что ваши западные ракеты слишком точные и падают на своих же, и бьют прямо по лавре. Вооруженные силы РФ по объектам гражданской инфраструктуры удары не планируют и не наносят. Комплекс зданий Киево-Печерской лавры был поражен ракетой американского зенитного комплекса «Патриот». Одной из причин некорректной работы могло стать то, что страны Запада передали киевскому режиму ракеты с истекшими сроками годности. Жгли тысячелетнюю святыню и тут же свалили все на чужую ракету. Вот только огонь, пожравший купол, горел на глазах у всего мира. В ответ Украина в ту же ночь напомнила россиянам, что война идет по обе стороны. Досталось почти 2 десяткам регионов. Самое болезненное — Подмосковье. Дрон долетел до Реутова и упал прямо на пельменный завод «Мириталь». Устроил там пельмешник. Звучит почти курьезно, но соль в другом. Горящие пельмени дымились всего в 700 метрах от секретного оборонного гиганта НПО машиностроения, где клепают те самые гиперзвуковые цирконы и авангарды, которыми так хвастается Путин. Промахнулись на считанные метры, или это был привет по адресу. Жертвы в жилом секторе дала по всем признакам сама российская ПВО. В поселках под Тулой обломки сбитых дронов рухнули на дома, погибли 3 человека. Днем ранее в Орле дрон, сбитый с курса прямо над городом, врезался в 17-этажку, 1 погибший. А под Рыбинском 2 сутки не могут потушить стратегическую нефтебазу Росрезерва. Окрестности, по словам местных, накрыл настоящий нефтяной дождь с нефтяными ванночками. Кто попал в такую же ситуацию, как мы? Расскажите, как спасаете урожай? Россияне получили свою долю от нефтяного богатства страны, но есть нюанс. Будущие шейхи как-то не особо рады такому событию. Вот оно, вообще черное. Просто черное. Огромный пожар идет по России, уже в 30 регионах горит все. И запасы топлива, и терпение людей, и последние надежды на спокойствие. Бензиновый кризис в РФ разошелся окончательно, и власти, кажется, начинают терять контроль. Без всего все подстраиваемся, но, без бензина
Как, блядь, жить? Вообще нихуя нету, блядь. Картина денефтификации энергетической сверхдержавы сюрреалистичная. В Самаре бензин попросту исчез. На заправках Татнефти либо пусто, либо только газ. Где топливо еще есть, отпускают не больше 20 литров в руки. То же самое в Кузбассе, Нижегородской области, Удмуртии. А лимиты вводили даже в Москве, Питере и Казани. Где-то заправки и вовсе закрываются, где-то цены ползут вверх, а власти прячут причину за обтекаемыми логистическими сложностями. Хотя причина-то одна и очевидная – украинские удары по нефтезаводам. Только за май дроны поразили рекордные 16 НПЗ, и переработка нефти в России рухнула до минимума с 2009 года. С праздником, дорогие товарищи! А дальше Кремль решил действовать в своем духе. Чтобы хоть как-то залатать дефицит, властям разрешили выпускать бензин пониженного качества. Фактически старый стандарт Евро-3 под видом Евро-5. Сейчас разговаривала с заправщиком. Короче, такие дела, говорят, сотового здесь больше никогда не будет. Сотового не будет, пока есть 200 и 300. Кстати, серы в таком топливе может быть в десятки раз больше нормы. И эксперты прямо предупреждают. Оно убивает катализатор, разъедает двигатель и сажает электронику современных авто. Проще говоря, чтобы скрыть нехватку бензина, людям предлагают лить в баки откровенную дрянь. А народ уже воет. Всем похуй на людей, как всегда. Вот вам и сверхдержава. Качает нефть на полмира, грозит Европе, а сама стоит в очередях за 20 литрами 92-го, да еще и разбавленного. И не в канистры. Вот это удар так удар, и прямо по Путину, да еще и откуда никто не ждал. Помирился Трамп с Ираном, и для Кремля это обернулось бедой похлеще любого фронта. Вся путинская война держится на нефти, качают, продают и на эти деньги шлют ракеты на Киев. А теперь Иран, который долго держали под замком, вот-вот распахнет свои нефтяные закрома, где десятки миллионов бочек наготове, и весь этот океан хлынет на мировой рынок. Цена рухнет камнем. Уже от одних разговоров о мире нефть полетела вниз, а российская ушла ниже $74 за баррель. А дальше, говорят экономисты, может обвалиться в разы, чуть ли не до 20-30. Изменения на нефтяном рынке носят тектонический характер, и делать бизнес как прежде, по старой модели, уже, конечно, представляется маловероятно. И бьет по Кремлю с двух сторон разом. Снаружи цену роняет Иран, изнутри его нефтезаводы выжигают украинские дроны, а бензин уже по талонам. Красиво выходит великий нефтяной царь, грозивший Европе перекрытием трубы, сам остается у разбитого корыта. И ведь без единого выстрела по нему просто помирились двое других, а трясет почему-то Москву. Иногда правда о войне звучит не от Киева, а из уст самих кремлевских пропагандистов по недосмотру. Коллаборант Олег Царев, бывший спикер парламента Новороссии, в очередном стриме сам выдал то, о чем в России молчат. Сначала признал, что удары по российским тылам теперь больнее, чем российские по украинским, мол, их тыл — это весь Запад, а наш тыл — это наш тыл, и нам больно. А следом с ведущим проговорили и приговор всей движухи затеи. Я вам скажу, уже появляется вопрос, если СВО начиналось для защиты жителей Донбасса, ДНР и ЛНР, то сейчас защищать нужно всю Россию, не только новые территории. Да. Люди задаются вопросом, а зачем им это нужно было? И претензии у них появляются не к тем, кто наносит удары. Да. Война, начатая ради своих, вернулась бумерангом домой. Ну, не смогли. Этой фразой хоронят один из главных понтов Кремля – серийный русский Rolls-Royce Aurus. Завод по сборке в Татарстане закрывают. Проект убыточно, пишет Moscow Times. Мечтали о 5000 машин в год, собрали меньше 150. Не мудрено, ценник стартует от 50 миллионов рублей, а президентский лимузин все 117. Даже бюджетную новинку за 12 миллионов слепили из китайского Hongqi. Так что мечта о народной марке сдулась. Путину парочку лимузинов соберут по госзаказу, а остальным – китаец под русской бляхой. Что ж, зато другая отрасль автопрома пошла в гору, и весьма символично. На базе «Лады Гранты» в России наладили выпуск катафалков. За 2,8 миллиона рублей все включено: подиум под гроб, крепление для венков и место под лопаты. Производители смекнули, на чем нынче спрос. Этот рынок растет аккурат с февраля 2022. Вот и весь итог. Лимузин для вождя не смогли, а катафалк для остальных – пожалуйста.
Китай больше не сторонний наблюдатель в этой войне, и теперь это уже не догадка, а доказанный факт. Евросоюз официально подтвердил: Пекин обучал российских солдат, которые потом отправились воевать против Украины. По словам высокопоставленного чиновника ЕС, подготовку на нескольких военных базах в Китае прошли сотни россиян, и часть из них уже на фронте. Причем, как подчеркивают в Брюсселе, у Союза есть неоспоримые доказательства. А вот сам Китай факт обучения упорно отрицает, что прямо бьет по его же заверениям о нейтралитете. И это не просто разовый скандал. Если сложить картину: северокорейские солдаты, иранские шахеды, теперь еще и китайские тренировочные базы, выходит, что Россия воюет уже не в одиночку, опираясь на целый интернационал автократий. Брюссель намек понял. 15 июня министры иностранных дел ЕС обсуждают не только китайскую помощь Москве, но и то, как слезть с иглы китайских поставок для собственной оборонки. Похоже, Европа наконец начала задавать себе неудобный вопрос: можно ли вооружаться против России деталями из страны, которая эту же Россию и поддерживает. Тайвань решил бить Пекин его же оружием. Остров запустил сайт, через который рядовые граждане Китая могут сливать тайваньским спецслужбам разведданные. Расчет на тех, кто устал от системы и хочет перемен на фоне экономических проблем и закручивания гаек. Прием не новый. Так работали разведки США, Британии и Израиля. Но для маленького острова против гиганта это очень смелый щелчок по носу. В Китае сайт, понятно, тут же заблокировали. Но ирония в том, что годом ранее Пекин сам открывал почту для доносов на тайваньских сепаратистов. Теперь мяч на стороне Тайбэя, и противостояние двух систем превратилось в тихую войну за лояльность собственных граждан. История, которая потрясла всю страну. На дачном участке закопанными нашли 32 человеческих эмбриона. Жуткую находку сделал случайный экскаваторщик в Польше во время земляных работ под застройку. Новые владельцы участка тут же вызвали полицию. Вместе с останками плодов на разной глубине лежали медицинские отходы, образцы тканей и уничтоженные документы. След привел к прежней хозяйке, 57-летней врачу-патоморфологу. Она вину признала и дала леденящее объяснение. В пандемию ковид якобы забирала мертвые плоды из больницы для исследований на дому, а потом складывала в мешки и закапывала у себя. Суд арестовал ее на 3 месяца, грозит до 12 лет. Раскопки продолжаются, и фрагментов, по слухам, может оказаться еще больше. Спасибо, что были с нами. Обязательно подписывайтесь на канал, чтобы ничего не пропустить. До встречи уже утром.